Это костер японский. Видимо, так. Вот это в лесопосадке. Так, ну, здесь акация цветет, и поле ну, там посеянное. Вот. Отобрал, значит, под лесопосадкой данное растение, ну, в качестве образца. Так как у нас опыт в Воронежской области, в Богучарском районе, там у нас костер, он красного цвета. И, скорее всего, то у нас кровельный. Так? А это у нас... зеленый костер. И метелка вот у него отличается по строению. Ну, как бы так.